Итак, дорогие друзья, давайте сделаем такой старинный раскладик. Итак, пьем кофе. Итак, что стучит к вам? Стучит к вам карта Аисты. Это вообще-то любовь, дом, гнездышко, как вам сказать, вот семейная карта, может быть, кто-то возвращается, аисты всегда возвращаются домой. Может быть, какая-то вот информация, какой-то аист собирается возвратиться домой. Стучит к вам. Гремит. Гремит. Так, что гремит? Ох, ну смотрите. Гремит такая ситуация. Вот очень долго была карта иллюзий, вот вы, может быть, очень долго выбирали, потом очень долго шел вот этот принц Пентаклей, он несет свою монету на вот этом вот бесподобно красивом коне, здесь вокруг все зеленое, все цветет, плодородная почва. Вот, он несет свой пентакль для того, чтобы вы получили эту девятку кубков, это исполнение желаний, человек совершенно рад. Может быть, это будет желание о том, что касаемо переезда, приезда, объединения семьи. Вот это к вам гремит. Гремит. Дверь откроет. Что вам в романтическом таро? Дверь откроет. Дверь откроет. Видите как? Свидание, чары, тайное свидание. Карта Луна. Здесь это свидание, дверь откроет. Дверь откроет, может быть, вы с этим человеком уже давным-давно знакомы, и он наконец-то вернется. Это говорит, карта называется своевременность, то есть началось все когда-то давным-давно. И здесь опять же карта называется богатство, но здесь девушка бежит опять же на тайное свидание. Вот вам дважды два тайное свидания. Может быть, какой-то военный человек. В общем, короче говоря, мечевой король лежит там внизу. Но, тем не менее, дверь откроет. Дверь откроет. Может быть, даже вот такой мечевой король с тайным свиданием, с любовью. И что сердце успокоит? Вы знаете, ну, может быть, было определенное воздержание. Это вот карта вот воздержания, пятерочка жезлов. Вот. И сердце успокоит что? Ласка, любовь, понимаете, надо проявить, может быть, вы проявите ласку, может быть, вы проявите любовь. И карта маг. Маг – это красавец, любвеобильный мужчина. Он все может, он, ну, красив как бог. Он может принять важные решения, он может быть соблазнителем, но, по крайней мере, он сердце успокоит, как говорится, все накроет. Я вам желаю вот такого красивого свидания.